Brands и представляем свой проект проект управления распределением электроэнергии. Сейчас хотим немного обратиться к истории. 15 августа 2003 года произошла крупнейшая энергетическая катастрофа в США и Канаде. Из-за сбоя в электросети было прекращено движение транспорта, метро, возникли пожары и так далее. В общей сложности из-за этой катастрофы пострадало 50 миллионов человек. Одна из версий этой катастрофы ⁇ это из-за аномальной жары одновременное включение кондиционеров. Ну и другие причины вы видите на экране. Это отсутствие централизованной системы оперативного управления, отсутствие противоаварийной автоматики ну и так далее. В, наших, в условиях нашей страны, нашего региона очень актуальная проблема ⁇ это отгорание нулевой шины на... Это на, на трансформаторной подстанции и это приводит к повышению напряжения до 380 вольт из-за этого выходит из строя ну, и также есть понижение из-за большой нагрузки на сети есть ну, падение напряжения чуть ли не до 150 вольт это вот приводит к чему это понижение напряжения это холодильник компрессор холодильника и это 380 вольт вы видите последствия воздействия 380 вольт ну, и дальше александр расскажет